Привет, я Джесс. Пойдем играть со мной. Проснись, на небе солнце, новый день пора встречать. Что нам готовит день, не терпится узнать. Прекрасен мир чудес, там, где Джесс. Увидим мир чудес, там, где Джесс. И будет день веселым весь, там, где Джесс. Узнаем много здесь, ведь с нами Джесс. Загадки Джесса. Почему исчезла лужа? Прыг, скок, прыг. Вот вы где. Привет. Не хотите попрыгать? Прыг, прыг, скок, прыг. Вчера весь день шел дождь, и около дерева образовалась лужа. Я перепрыгнул через нее 1000 раз. Это так весело. Ой, сегодня так солнечно. Привет, Джесс. Привет, ребята. Давайте вместе прыгать через лужу. Через лужу? Да, отличная идея. За мной. О, как странно. А где же лужа, Джесс? Я не знаю. Она была здесь. Огромная дождевая лужа для прыжков. Ты уверен, что это было здесь? Да, я вчера весь день прыгал здесь под дождем. Но ведь сейчас ее нет. Куда же делась моя лужа? Эй, а вот и наш вопрос. Кто нам поможет? Что нам поможет? Где нам помогут? Как нам помогут? Думай, пробуй, узнавай. Джессом мы идем вперед. Задачка нас сегодня ждет. Куда делась моя лужа? Эй, может быть, ее кто-то забрал? Ну, зачем кому-то забирать лужу? Я не знаю. Может, ему понадобилась вода? Мими поливает водой свои цветочки. Это идея, Джинкс. Спросим у Мими. Может, она забрала лужу? Бежим! Привет, Мими! О, привет, Джесс! Ага! Что ага? Ты прав. Здесь много воды. Мими, так это ты забрала воду из моей лужи. Ну? Но? Нет, Джесс, я не знала, что у тебя есть лужа. Теперь уже нет. Она была прямо под деревом, а теперь она исчезла. Как странно. А откуда там вообще взялась эта лужа? А вы помните, как появилась моя лужа для прыжков? Из-за сильного дождя? Из пруда? Или из моря? Из-за дождя, вы правы! Ура! Ура! Спасибо! Ясно. В моей лейке тоже есть дождевая вода. Но я беру ее из специальной бочки. Ой! Ой! Осторожно, не упади в нее! Хорошо! Ой, сколько здесь воды! Да! Во время дождя в эту бочку набирается дождевая вода. Это отличный способ экономить воду. Ведь мои любимые цветочки много пьют. Пьют? Эй, может быть, кто-то захотел пить и выпил мою лужу? Знаешь, Баа очень много ест и очень много пьет. Может, это он ее выпил? Спасибо, Мими. Мы останемся с Мими и поможем ей полить цветы. Хорошо, пока! Пока-пока! Пока! Ба, это дождевая вода? Да, я так хочу пить. Наверное, тебя мучила жажда, и ты выпил мою лужу. Ту, что под большим деревом. Нет. Зачем мне пить из твоей лужи? У меня есть поилка.
Тогда где же моя лужа? Может быть, земля впитала воду и превратилась в грязь? Смотри, как здесь. Ты так думаешь? Почему нет? Давай проверим и прихвати свою лупу, Билли. Возможно, это ответ. За мной! Земля не выглядит мягкой или мокрой. Попробуем на ощупь. Идет! Я люблю прыгать! На ощупь она тоже не мягкая и совсем не мокрая. Она очень сухая. О, да, ты прав. Слишком сухая, чтобы быть грязью. Значит, это не разгадка. Можно уже перестать прыгать, Ба. Фух, я хочу пить. Почему тебя весь день мучает жажда? Из-за солнца. Когда я бегаю и прыгаю на солнце, мне становится жарко, и я сразу хочу пить. Я знаю, где есть питьевая вода. Вы догадываетесь, о чем я говорю? Она большая, деревянная, и она собирает дождевую воду. Это лужа, пруд Горация или дождевая бочка? Дождевая бочка, правильно! Здорово! Побежали, нам пора! Смотрите, новая лужа! Здорово! Ты можешь через нее прыгать! Нет, слишком маленькая. Она не подходит для прыжков. Мне очень хочется найти мою лужу. Вчера шел дождь, сегодня не идет. Светит солнышко и жаром обдает. Ба-бам! Прекрасно, Гораций. Мои копытца промокли. Ничего страшного, Ба. Высуши их на солнышке. На солнышке? Вот так? Билли, смотри. Наша новая лужа тоже исчезает. Лужи исчезают повсюду. Лужи? Какие лужи? Вчера я весь день прыгал через огромную лужу, которая была под деревом. Но сегодня она куда-то пропала. Что же делать? А теперь и эта лужа исчезает на глазах. Мои копытца уже сухие. Солнышко высушило их. Ой! Высушило? Гораций, как думаешь, может, это солнце высушивает лужи? Конечно, Джесс. Тепло от солнца так нагревает воду в лужах, что она превращается в малюсенькие капельки. Ух ты! А что дальше? Эти маленькие капельки воды поднимаются в небо и собираются там в дождевые облака. Смотри! Я понял! А когда в тучке собирается много воды, идет дождь! Правильно! А после дождя появляется новая лужа. Как же интересно! Мы нашли ответ на вопрос! Ура! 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 Эй! Эй! Сомнений нет! Мы с Джессом верный нашли ответ! Смекалка и опыт нам помогли! В ладоши похлопай! Мы ответ нашли вместе! Эй! Эй, веселись, детвора! У нас есть ответ! Ура! Ура! Вся вода из моей лужи испарилась и превратилась в дождевую тучку, которая сейчас в небе. Дождь начинается! А когда он закончится, мы будем прыгать через лужи! Да! А почему бы и вам не попрыгать через лужи после дождя? Завтра мы найдем новую задачку! Пока! Авторы сценария Мелли Бьюс и Джен Пейдж. Продюсер Майк Шиел. Фильм озвучен по заказу ЗАО «Первый канал. Всемирная сеть».